В эфире программа «Актуальное интервью». С вами Марферина Алексеева. Здравствуйте. Ежегодно леса Якутии подвергаются серьезному испытанию лесными пожарами. Что становится причиной лесных пожаров и кто их виновник? При каких обстоятельствах они происходят? Какую ответственность несут правонарушители? И как не стать виновником лесного пожара? Обо всем этом мы сегодня и поговорим. Гости у нас в студии Александра Шибина, заместитель природоохранного прокурора республики, советник юстиции, кандидат юридических наук. Александра Валерьевна, здравствуйте. Здравствуйте. Давайте для начала уточним, за прошлый год сколько было зарегистрировано лесных пожаров в Якутии, на какой площади и каков был ущерб? Значит, в прошлом году у нас по результатам пожароопасного сезона было зафиксировано 1014 лесных пожаров, в то время как в прошлом году, позапрошлом году эти показатели были значительно меньше. То есть у нас можно оценивать как достаточно неблагоприятные позиции, когда у нас допускается рост числа, количества природных пожаров. Площадь тоже у нас значительно выросла. В прошлом году она составила 3 миллиона 398 тысяч гектар. Это очень огромные площади для нашего лесного фонда республики, который в целом составляет 254 миллиона гектар. Также следует отметить, что прямой ущерб от лесных пожаров составил 832 миллиона рублей. На самом деле это очень серьезные негативные показатели, которые уничтожают наше природное богатство, что недопустимо. Что же является причиной пожара? Основная причина природных пожаров в Якутии – это сухие грозы. На втором месте идет неосторожное обращение с огнем. Это человеческий фактор, это ненадлежащее обслуживание линий электропередач, это неосторожное обращение с огнем вблизи лесного массива. Часто у нас субъектами, допускающими неосторожность в сфере обращения с огнем, являются сельхозтоваропроизводители, которые допускают незаконное проведение сельскохозяйственных палов, выжигание сухой растительности. Также беспечность граждан, которые в лесном массиве допускают разведение костров в пожароопасный сезон, допускают неосторожность при курении, использовании различных самодельных печей, сжигание трупов животных в лесном массиве, ну и прочее. Либо использование, например, двигателей транспортных средств в неисправном состоянии, когда из выхлопной трубы выходят искры, которые также в летний период являются источником возникновения природных пожаров. Ну вот вы уже сказали, что виновники природных пожаров – это люди. Да. А кто же чаще все-таки, физические лица или организации? Это физические лица, это граждане, это кочегары, это сельхозтоваропроизводители, это фермеры, то есть землепользователи, работники полигонов, твердых бытовых отходов, которые допускают неосторожность при курении, и возникают пожары, в том числе, которые потом переходят на лесной массив. А какова продолжительность пожароопасного периода? В связи с глобальным потеплением у нас на территории Якутии отмечается все больше и больше увеличение продолжительности пожароопасного сезона. В прошлом году он начался уже в начале мая и закончился в конце сентября. В то время как, например, 5 лет назад пожароопасный сезон начинался со второй половины мая. То есть у нас резкое аномальное потепление было в прошлом году уже в мае, как в июне. Поэтому в этом году тоже у нас прогнозируется сухой, засушливый сезон и очень неблагоприятный. Поэтому мы призываем всех граждан быть предельно осторожными и не являться источником возникновения природных пожаров. А какие обязанности имеются у граждан в сфере пожарной безопасности в лесах? Ну, прежде всего следует отметить обязанности субъектов, у которых имеются земельные участки, у дачников, у членов товарищества, земельные участки которых расположены вблизи лесного массива, которые должны обеспечить после исхода снежного покрова защиту перехода лесного пожара на их участке. То есть должна быть проведена минерализованная полоса, которая должна быть шириной не менее 50 сантиметров и длиной не менее 10 метров. То есть это основная
как бы роль субъектов, осуществляющих деятельность вблизи лесного массива. Второе – это ввести правильность посещения лесов. То есть при установлении запретов не нужно допускать нарушения и ходить в лес. Это касается охотников, ягодников, грибников. Когда сейчас у нас скоро будет сезон охоты открыт. В связи с этим призываем охотников быть тоже предельно осторожными, не разводить костры, не допускать неосторожность при курении, не выбрасывать окурки. Ну, то есть необходимо обеспечивать контроль за своими действиями. Я думаю, сейчас стоит как раз-таки намного подробнее рассказать о запретах граждан, находящихся в лесу. Гражданам, находящимся в лесу, очень важно, допустим, обеспечивать контроль за использованием, в том числе, транспортных средств. Часто лесные пожары возникают по причине того, что промасленные ветоши выбрасываются в лесу, и в результате воздействия солнца допускается возникновение природного пожара. Также, например, вот у нас были такие факты, когда не уследили за костром граждане. Это, например, у нас было отмечено в Верхневилюйском районе, Вилюйском, в Намском. При разведении костра они допустили неосторожность. И в результате этого у нас огромное количество лесного массива было повержено огнем. Прямой ущерб составил свыше 7 миллионов рублей по 3 пожарам. Это огромный ущерб, и в том числе сюда еще заходит ущерб на тушение лесных пожаров. То есть это доставка специализированной техники, это затраты по заработной плате для лиц, участвующих в тушении. Какую ответственность несут нарушители правил пожарной безопасности в лесах? Ответственность у нас установлена 3 форм. Это гражданско-правовая, уголовно-правовая и административная. Административная у нас предусмотрена 3 составами, предусмотренными Кодексом Российской Федерации об административных правонарушениях. Это статья 8.32, 20.4 и 20.6. Варьируется штраф от 1500 до 1 миллиона рублей в зависимости от категории субъектного состава, то есть граждане, должностные лица, юридические лица. Также уголовная ответственность предусмотрена по статье 261 Уголовного кодекса Российской Федерации. И максимальная ответственность – это до 10 лет лишения свободы и штраф до 1 миллиона рублей. И гражданско-правовая ответственность, как я уже сказала, то есть граждане, являющиеся виновником природных пожаров, обязаны возместить ущерб государству, затраченный на тушение и на лесовосстановление. То есть у нас ежегодно взыскиваются с виновников природных пожаров достаточно существенные суммы, выраженные в миллионных пределах. Всегда очень показательно и действенно рассказывать нашим зрителям о примерах. Давайте расскажем о самых распространенных примерах нарушений, которые были зафиксированы. Я так понимаю, что зафиксировать нарушителя очень сложно. Ну, сейчас в век новых технологий достаточно упрощается эта работа, поскольку у нас огромное количество контрольно-надзорных органов нацелено на то, чтобы с каждым годом каждый виновник был установлен и привлечен к законной ответственности за свои неправомерные действия. В лесном массиве устанавливаются камеры видеонаблюдения. С каждым годом наращивается их количество, фотоловушки, также используются беспилотные летательные аппараты. И таким образом через систему мобильной связи, так называемый биллинг, устанавливаются субъекты, которые находились в данном месте лесного массива, после которого возник природный пожар. То есть это сотрудники дознаватели МЧС выезжают на место и устанавливают виновника. И каждый виновник будет привлечен к, как я уже сказала, к вот этим видам ответственности. Что касается примеров, следует обратить внимание, например, в Среднеколымском районе гражданин в результате использования трактора, который был с неисправной работой двигателя, из выхлопной трубы которого вылетали искры, ущерб лесному фонду был причинен свыше 200 миллионов рублей. Было возбуждено уголовное дело, соответственно, виновник понес заслуженное наказание.
Также были факты, например, сотрудник ветеринарной службы решил сжечь трупы животных в лесном массиве, не обеспечив при этом должное засыпание вот этого места тушения. И таким образом, что, естественно, негативно сказалось на в последствиях. То есть существенным образом у нас огромные площади природных пожаров потом распространились, и допущено было уничтожение в 1000 гектар. Хотелось бы обратить внимание, что граждане, которые находятся в лесу, они обязаны, конечно же, прежде всего не допускать разведения костров, они не должны использовать какие-то материалы, которые могут стать источником возникновения природного пожара. Нельзя разбрасывать стекло, банки, которые в результате высоких температурных режимов, в результате воздействия солнечных лучей превращаются в источник возникновения пожара, так называемые самовозгорания. Это очень часто в пределах 10 фактов ежегодно у нас таких фиксируется. То есть как бы люди являются косвенным источником возникновения природных пожаров. И ежегодно в пределах 5-7 фактов допускается возникновение пожаров в результате ненадлежащей эксплуатации линий электропередач. Это касается у нас субъектов, использующих обслуживание линий электропередач. То есть своевременно не подрезаются кроны деревьев, которые соприкасаются с проводами высокого давления линии электропередач, и возникает природный пожар. Вот, с этими фактами мы боремся, пытаемся ежегодно снижать количество, но, к сожалению, все равно такие факты присутствуют. В 2024 году у нас по вине граждан в результате неосторожного обращения с огнем было допущено 38 фактов. Аналогичный период прошлого года, то есть 2023, да, это у нас было 34 факта. То есть все равно ежегодно мы не обеспечиваем снижение этого негативного показателя, когда источником возникновения пожаров являются люди, что недопустимо. То есть мы везде пропагандируем необходимость контроля своих действий, запрет на проведение сельскохозяйственных палов. Это касается у нас сельхозтоваропроизводителей, дачников. То есть у нас прямые запреты на выжигание растительности на дачном участке, на приусадебном, в том числе и проведение сельскохозяйственных палов на своих сельхозугодиях. И уже научно установлен факт, что сельскохозяйственные палы не только запрещены, но и вредны. То есть при сельскохозяйственных палах сжигается полезный слой почвы, ухудшается плодородие, качество травостоя тоже ухудшается. То есть при молекулярном исследовании лабораторным способом было зафиксировано Россельхознадзором, что качество травы значительно ухудшается, и оно содержит меньше микроэлементов, полезных для животных. Таким образом, призываем граждан быть предельно осторожными и не допускать нарушения правил пожарной безопасности в лесах и на своих участках. Ну что ж, Александра Валерьевна, спасибо вам за такую беседу, очень важные моменты, что вы пришли и ответили на наши актуальные вопросы. Спасибо. А я напомню, это была программа «Актуальное интервью». До встречи в эфире.